Хотя бы три танка, два БТРа, что-нибудь из этого, ну, что-нибудь дали, потому что, ну и пару грузовиков, потому что то, что нам дают спонсоры, ну благотворительное, это одно, хотелось бы что-нибудь увидеть от государства, потому что ну, дали автомат-пистолет, это конечно все хорошо, а что дальше? Вот сегодня я просто узнал, что оказывается Верховная Рада не приняла закона о том, что АТО, кто участвует в АТО, не имеет права голосовать. Ну, это что-то получается, мы не люди, тут люди кровь проливают, а такое впечатление, что мы без паспортов, что бомжи. Ну, это неправильно, как бы, что это такое вообще. Наблюдает 72 потому стреляйте, потому... Сами сюда пришли и служим, то есть не за награды, не за а за, скажем так, за Украину. Ну пока все это не закончится, а потом немножко же надо будет наладить нормальную жизнь. То есть я чувствую, что мы здесь надолго. перестрелки в селе за Бугасом там идут. Следующая села далеко нет, Бугас а, это село. И следующее село там часто случается то на пограничников обстреляют, то еще кого-то обстреляют. Это в принципе наше село, по нашей ответственности. Не их. И оно не в нейтральной полосе. Но они туда заходят и устраивают там засады. Устроили, постреляли, отошли. Мы по ним постреляли, тоже отошли. Были втраты? Были, были втраты, в основном среди пограничников. Циколы было неделю назад там был один 200 два трехсотых О, местные жители недавно тоже сюда привозили раненые все были там мать с сыном сыну руку почти оторвала такое было ну, они обстреливают частей это село что-то у них как-то вот оно им нужно Дальше. Теперь вот. Надо помнить, что то Да? Да. да. Она так, хорошо. Отдача хорошая. Так, и как воно обратить? Под мишень? Берите. Что надо мишень? Давай, нажимай. Давай, ше -ше. Можно. сказать. Ну, ну, да, надо чуть-чуть брать левее. Ну, Я не там уже выставлен. О, а, что, Стоит, э, у ты, ты, тебя же есть же есть. Под Все нормально, жив здоров, мама, скоро буду дома. Все.